Здравствуйте, мои любимые дорогие зрители! Это канал Гадание на воске Марго Про Magic. И сегодня будет отливочка на такую тему. Стучит, гремит, на пороге стоит, что спешит в вашу жизнь, что максимально быстро ворвется и будет происходить в вашей жизни. Постарайтесь максимально расслабиться. Я рекомендую воск смотреть в спокойном состоянии, смотреть с удовольствием. Ну и, конечно же, воск просто необходимо смотреть до конца, потому что свеча начинает раскрывать свои энергии постепенно. Это поток энергии. И пусть эти энергии сегодня будут максимально добры. А сейчас первое, что спешит, стучит, гремит в вашу жизнь, это встреча с людьми. Это может быть круглый стол, это может быть как собеседование, либо, знаете, вот когда в компании сидишь и каждый высказывает свое мнение, это разговор, где принимаются важные решения. Это стол переговоров. Разговоры, да, будут и принятие важных решений. Плюс еще картинка такая идет, что за вас может быть еще какой-то человек, потому что ваше желание, ваше стремление примут, и это будет услышано. Например, в работе могут услышать ваши желания и принять их. А также это может быть стол, да, обсуждения в доме, в семье. И есть человек, который полностью, максимально вас поддержит. Ваши желания, ваши начинания. То есть ваше мнение будет услышано обществом. Ваше мнение будет важно. И будет принят результат в вашу сторону. Теперь, если вы обратите внимание, здесь такая интересная картинка. Мы видим, что человек семимильными шагами просто делает огромнейший шаг вперед. Некий рывок, прорыв в... Во-первых, это может быть хождение, действительно будете больше ходить, чем раньше, но это шаг туда, где ранее вы еще не были. Это вот, да, решиться, да, принять решение и пойти на что-то совершенно новое. Даже для себя вы сейчас не можете понять, о чем идет речь, потому что здесь не показано, куда шаг. Это как будто шаг в неизвестность. Шаг в тот мир, где вам будет хорошо и комфортно. Но вы побаиваетесь иногда делать этот шаг, а придется. Плюс еще это заручитесь поддержкой близких людей, которые скажут: да, меняй, делай, и все будет хорошо. Вот здесь вот я вижу картинку, женский образ, очень крупные губы и челка. Вот она прям напротив, какое-то отражение вас. И иногда вот вы будете обращать внимание, что рядом появляются люди с такими же энергиями, как у вас. И они появляются не просто так. У каждого человека есть какие-то свои недостатки, и эти люди вот появляются для того, чтобы вы посмотри, это такой недостаток есть и у вас, да, то есть взглянуть на человека и понять, что у вас тоже есть какие-то недостатки, и будете понимать: ага, нужно меняться, нужно исправляться. Анализ своих действий через другого человека. Как учиться на ошибках других людей. Вот такая картина. Здесь человек как будто тесто месит, что-то давит, перемешивает. Месить тесто, да, это реально хорошо, это иногда успокаивает, но с другой стороны это может говорить о том, что одна и та же тема будет повторяться вновь. У кого-то, возможно, даже будет некое чувство дежавю, и вы снова окунетесь в ту же ситуацию, которая была ранее. Это где-то троечка, а тройка у нас там максимальный период, там 3 месяца, потому что здесь какая-то ситуация, она будет продолжаться дальше. Вот как будто из пустого в порожнее, да, месим тесто, и дальше, и дальше, и дальше продолжается эта ситуация, пока вы сами не остановитесь и поймете, что все достаточно. Человек с антенной. Смешно, конечно, звучит, но реально из головы как будто антенна. То есть вы сейчас можете принимать какие-то сигналы Вселенной, вы сможете принимать вот эти вот сигналы, да, когда идем, например, по улице, видим, что нужно остановиться. Какие-то вот эти вот сигналы, которые будут вас оберегать и, конечно же, будут вас спасать. Еще смотрите, вот здесь дружеская такая беседа произойдет. Вот спешит навстречу к вам, гремит, стучит человек, который с вами действительно хочет дружить.
Причем, что для вас это может показаться немножко навязчивым, но человек действительно вот именно хочет с вами подружиться, хочет с вами быть в таком контакте, в близком, и даже может предложить свою некую верность по отношению к вам. Вот здесь еще человек как будто наполовину выглядывает. Это сравнивать себя, и, возможно, это будет проведенная некая линия, да, вот сравнить себя в прошлом и сравнить себя сейчас. Для многих будет удивление, что раньше, например, вы там выглядели лучше или чувствовали себя лучше. То есть и здесь вот оценка себя, своих результатов, ну, конечно же, уже планирование, как будете меняться к лучшему. А те, кто поменялись к лучшему, просто будете горды собой. Потому что здесь внутренний измен, здесь отливочка идет на некое сравнение своего поведения, внешности, ощущений. Вот здесь человек как будто картину рисует, но это на полотне, это не просто, да, вот на листике, а полотно, когда стоя рисуешь, вот рисовать свою жизнь, рисовать свою картину, менять ее так, как вы этого хотите. Но еще это может быть спешка в вашу жизнь какого-то художника, творчества. Творчество входит в вашу жизнь, что-то рисовать, красить, создавать. Это прекрасно, потому что когда мы проявляемся в творчестве, у нас и настроение меняется. Возможно, какой-то урок пройдете по творчеству, по рисованию. Еще спешит вот тут мужчина такой. Ой, знаете, кто смотрел мультик, фильм есть Флинстоун, да, такой немножко дикий, немножко как бы не совсем современный, спешит, гремит, что-то у него рушится, что-то будет от вас требовать, вы прям что-то хотите от вас. Вам покажется, что это очень странная просьба, вот несовременный совершенно человек, как будто древний, такой немножко даже можно сказать, как пещерный. Так. Интересно, что напротив образовывается человек маленький, как будто присматривать за ребенком, либо присматривать за каким-то новым проектом. Это что-то еще не до конца развито, да, то есть это то, что нужно вкладывать и силы, энергии, эмоции, и вам в этом кто-то даже поможет. Какое-то развитие в партнерстве, вот спешит прям к вам в жизнь. Женщина с ребенком на руке, видели, как она резко вот здесь образовалась, застыла, как будто бы. А вокруг вот весь воск остался, так необычно проявляется. Это действительно нужно обратить внимание на проекты и обратить внимание на то, что где-то вы не додаете своей энергии, что-то завершить, доделать, идти дальше в развитии. И человек сейчас образовался в неком коконе, отталкивается от других. Вот вы свой кокон сейчас, это будет кокон преображения, реально. Вы настолько поменяетесь, что вы будете даже шокированы. Кокон преображения — это когда вот, да, та стадия, когда гусеничка становится бабочкой, и вот четко человек в своем коконе сейчас начинает меняться. И это прекрасно, потому что изменения будут колоссальные. Это и не только внешние изменения, это изменения еще и вашего внутреннего морального и эмоционального состояния. Мне безумно нравится сегодняшняя отливка, потому что здесь показано, что люди приходят для неких уроков в жизнь, и вот эти вот изменения ваши, они не заставят себя долго ждать. Плюс еще, знаете, где-то сможете открыть рот, да, реально открыть рот, то есть высказать свое мнение и открыть себе дороги. Вы сами себе сможете открыть дороги, посмотрите, какие они выходят. А вот открытый рот. Многие удивятся, да, что вы там высказали свое мнение, что что-то потребовали, захотели. Но для вас это будет правильно, потому что как бы получить свое, получить желанное. Да, где-то нужно требовать, где-то нужно хотеть. Почему бы и нет? Плюс еще, смотрите, в отношениях вот какая-то своя зона будет. Близко не подпускайте человека, своя зона. Вот мне тут хорошо и комфортно.
а вы тогда подождете. Здесь раскрыть свои зоны, расчертить. И открытие дорог это просто идеально. Вот сами своими словами, своим языком вы сможете открыть себе дорогу. Кто-то на новую должность, кто-то на получение какой-то прибыли, либо на отношения. Вот с помощью разговора откроются вам максимально дороги. На самом деле воск еще такой теплый, очень приятно и нежно его держать. Вот здесь удивленные глаза, но они такие счастливые. Посмотрите, вот здесь вот женщина, возможно, в очках даже, очень счастливые глаза, улыбка на лице. И вот здесь вот некая надежда, которая есть то, о чем вы просите. Ну, во-первых, Всевышний, Он вас реально услышит, и Вселенная подарит вам то, что вы хотите. Но здесь через разговор. Это не просто что ждать и надеяться, а делать, разговаривать, и Вселенная отреагирует на ваш запрос максимально быстро. Очень хорошая отливочка. Дорогие мои зрители, пишите свои комментарии, я все читаю. Спасибо, что вы со мной, и до новых встреч. Я желаю вам любви, саморазвития, ну, конечно же, чтобы стучало и гремело в вашей жизни только радость и любовь. До новых встреч, пока-пока!